Всем привет, ребята. Итак, вот рабочий день. Надо, значит, установить здесь защиту из пленки. Здесь будет дверь. Для этого будем использовать зипперс. Такие вот две молнии с каждой стороны. И будет у нас вход. А вот смотрите, какая погода за окном, даунтаун Сиэтл. И там вон виднеется уже океан, залив. Океана Пьюрит Саунд. Так, вот мы используем такие вот зиппер, зип-пол. 7 инча, 2 и 1,1 метра. В комплекте идет такая вот штучка подрезать при установке уже пленку, вот как здесь показано. Ничего сложного нету. Итак, приступим. Значит, для этого надо используем липкую ленту. Это белая, очень хорошо липнет. Значит, я уже отмерил заранее 7 фитов. Это длина нашей ленты. Эрик, there is really good door coming soon. Yeah. But it must be straight. I don't know, straight. Just like this. Good? I don't know. You gotta... Oh, it's not. Yeah, it's like this. I don't know how to do it. Oh, okay. Okay, lift it up. Okay. Okay. Yeah, just like this. Go down slow. Yeah. Okay. Just like this. And this side too. 7 feet approximately. Do you want to go that close to the wall? Huh? Or is that where you wanted it, that close? Yeah, I asked Jim, he told this distance, okay. And between 42 inch, so this door. So I think approximately, yeah, like this. Okay, the same story. Just like this, and just like this. Just like this. That's it. Now we need to put this zipper, but we need 2 inches on the ground. 2 inches from the ground? Yeah. And we start from... Starting at the top or the bottom? No, from bottom, because we can measure 2 inches first. I know. You're not cutting all the way. I'm gonna go right to there. But we need zipper, must be here. Yeah. Oh, so not 2 inches. Two inches from the sage. Yeah. So you want the zipper? I'm gonna go to right there, to that joint. Like this? It's 2 inch? This is about 2 inches. Oh, okay, yeah. Yeah, if it's 2 inches, it's good. That's what they told me. 2 inch. То есть, ребята, вот здесь расстояние должно быть 2 инча. Тогда мы делаем уже правильно эту дверь.
она будет хорошо работать. Окей. Here, lift up top. Perfect. Yeah. And it must be in the middle of our tape. Yes. Oh. I can see sun so bright today. Inches, yes. Yeah. Are you holding that in the middle? Middle. I hope it's middle. Сейчас будем его применять. Just like this. Because I don't, like, I would rather, yeah, go right there. Okay. Because that way people don't zip it. Like, you don't have to unzip it all. Oh, okay. You'll just make it worse on our bones. Надо, надо проколоть по центру. Okay. Just like this. И вести по центру. I need to follow middle. Oh, I need... Like this, yeah. Tune it. Now it's good. Yeah.
Yeah. The same with this side. То есть, ребята, таким образом прокалываем, поворачиваем и просто режем. Стараюсь держаться центра. So let's leave the bottom all connected for now. Yeah, yeah. Good. So we just leave for now, yeah? Yeah. Because we're not ready to use it yet. We're not ready. But we can do it. And just. Or you can. If you want, cut it all the way through and. Yeah. And then remove that tape. Yeah, yeah. We need this tape just. Just make it pretty. Yeah, because yeah. You can't tear it off. It's too stuck. Yeah. Окей. Так что, ребята, здесь остается. Окей. Прорезать остается там, где пол. Смотрите, ребята, как здание идет не по прямой, а таким изгибом интересным. Такой проект. Seattle Children's Hospital. Вид, конечно, потрясающий. Даже на океан можно немножко заглянуть. Там и острова уже идут дальше. Горы. Так. Все, остается здесь немножко прорезать. И все. Ну, такую, ребята, работу выполняют, в принципе, рабочие, laborers. Эта специальность тоже, в принципе, неплохая. Поэтому вот даже ребята, они работали на цементных работах на улице, карпентами тоже, и перешли вот в простые рабочие, так как лучшие условия для них, не надо поднимать тяжелые грузы. Да, есть с уборкой много очень работ, конечно. Связано убрать мусор такое, но если такие вот работы, в принципе, не напрягаясь, можно работать. Yes. Yes. Yes, my knife is here. What about this? What? Metal. Why? For what? It's for zipper. I don't know. Oh, I have some instruction. So, it's just for pulling this plastic. Oh, you see? We can do like this. Oh, to roll it up. Yeah, to roll and hold on the top. Okay. I don't know, do we need it? No. То есть, ребята, вот такие вот штучки.
Можно еще вот заворачивать эту дверь вверх, получается, поднимать и крючками крепить. И она будет в верхнем положении. Yes. Yes. Just a little bit? Yeah. Okay. Yes. Right here, snake. We need cut a little bit on the floor. Don't cut the floor, like look. Yeah. Так, ну все, ребята, все сделали мы. Вот так оставили такой вот язычок, чтоб пыль не попадала. Вот так вот оно выглядит с этой стороны. То есть и можно с двух сторон, вот здесь молния, а вот здесь можно закрываться изнутри. Все, такие стоки очень хорошие, распорки. А эта пленка вот приклеивается по потолку, идет и по полу. По полу можно использовать ленту белую, она очень сильно пристает. А на потолок сначала клеится зеленая, чтобы не повредить покрытие, покраску потолка. Мне сначала приклеили потолок, потом уже пол. Все. Таким образом мы отделили зону. Здесь лаборатории, не должно быть никаких микробов, ничего. Там тоже вот передаваться будут. С самой лаборатории будут образцы передаваться. Но это временно здесь, это так. На месяц, наверное. Закрыли, очевидно, какие-то здесь будут работы еще проводиться. Ремонтные. Точно не знаю. Только сегодня мы получили задание, уже вот сделали. Так что так, ребята, вот так работаем. Вот такая вот работа. Напоминаю, я зарабатываю $30 в час, и вот мы делаем вот такие вот вещи сейчас, здание, которое уже как бы завершено, но постоянно есть какие-то вот ремонтные работы. И еще впереди будет работы много на нескольких этажах, нету там еще как бы ремонта, там будут офисы строиться, так что я думаю, еще будет работа для меня тоже. Так что вот, можно выбирать работу либо карпентер, плотник, или рабочий. Это, в принципе, как бы немножко отличается, но люди даже с карпентера переходят в рабочие. По крайней мере, вот у нас на работе такой вот пример. Ребята работают, они на цементе проработали 20 лет, надрывали себе спины и сейчас работают здесь. Простыми рабочими перевелись. Зарплата чуть-чуть меньше. Никакой ответственности. Ну, да, работа немножко пыльная, но ничего. Не всегда даже пыльная. То есть вы не мететесь целый день. Просто собрали контейнеры, мусор. Сегодня вот как утром они делали, я видел. Ну, мы даже помогали им, потому что у нас работы так особо нету по нашей части. Все уже мы переделали. Так что сегодня нас поставили в помощь. Вот помогали такое вот делать вещь. Пленкой обшивать.
часть здания. Так как здесь уже везде финишное покрытие, поэтому надо строго все это как бы следить за этим, чтобы не повредить. Все, ребят, еще раз желаю всем хорошего настроения, до новых встреч. Буду продолжать свои выпуски по работе и по ремонту моего мобилхома, который я недавно купил. А работы там предстоит очень много. Полы, стены, потолки, крыша. И даже вот сейчас я планирую вот сделать в уровень. Вставлять надо будет в уровень мой домик, так как он немножко не в уровне. Там уклон идет на участке. Но это не так уже сложно делать. Я уже заказал. Нам звонят домкраты. Мы сегодня должны прийти. Домкрат, который поднимает 20 тонн. Я думаю, этого хватит. Все. Вот он сетал. Застраивается со всех сторон. С этой стороны еще не так много строительных объектов, а вот с другой стороны там вообще все сносятся, маленькие домики, идет стройка, строительство высотных зданий. Так что строители, ребята, если у вас строительная специальность, вы здесь без работы не останетесь. Так вот. Do you need zipper? Two zippers. Two zippers. Here's a zipper. Yeah. Yeah. Okay. We just got, you know, like, how did it?